Запустіть парабочек. Всім привіт! Та слава Україні! Я Дмитро Антонов, і ви на моєму авіаційному каналі. Розповідаю тут, як ми працюємо та перевозимо різноманітні вантажі. Як працюють наші екіпажі у польоті. Чим? Займаємось між польотами, коли не закидає у різні куточки світу. Почався страстний тиждень, а у нас робота зараз Лейпциг. Робота в офісі. Ще буде льотна робота на цьому тижні. Продовжуємо возити різні вантажі, і в основному це дуже корисні вантажі для нашої неньки України. Робимо все можливе для наближення нашої перемоги над злісними орками. А зараз політаємо! Політ вийшов чудовий. Погода була супер, і тому все сприяло виконанню візуального заходу. Так і вчинили: пейзаж, рельєф. Дуже нагадували рідний Гостомель. Коли наш екіпаж у мрії заходив на посадку у день святкування 30-річчя незалежності України, інженер Юра, який був в екіпажі мрії того дня, так і сказав, що це 100% збіг того самого польоту. «Трафік, трафік. Висота скори 260.

Посадку виконую я з лівого сидіння. Праворуч Євген, інженери Ярослав і Юра, навігатор Віктор і радист Микола. Після посадки до кабіни зайшов Микола, він у нас головний за системою управління, інженер. Та ще бачимо другого командира ігора. Дуже добре видно, як екіпаж працює на відповідальному етапі польоту посадці. Може скластися враження, що це все просто, і ніхто нічого не робить. Саме в цьому і полягає наша робота, зберігаючи спокій, легкість, якісно і впевнено керувати нашим гігантом. Полытилой. Тоже у них какие-то теплоэлектростанции. сохраняем. Alpha Victor Delta,

и давайте переводим давление. Давайте. 1023. 1023. Считаем карту. Закрылки 15. Запускаем 15. Стамеры 1023. 1023 штурм 5600 на снижение. 1023 справа 5700. Слева 5700, снижаемся 300. Шасси выпустить.

Проверяем тормоза, Проверяем тормоза. И разрешок визуальный, давай его право отделим. Да-да-да, сейчас. Бокс 15,5. При нормах. Еще раз. Посмотрите, Артенда из Ван Уильямса. По маске Ропове. Хорошо. Отключила автоперевоз. Читаем карты. Левой бесс. Да. До торца, радиальная. Так, до торца 3 километра. Тану. 13 боковая, радиально 13. Хорошо, вот теперь хорошо. Я Понял. имею в виду продольные три у нас. Понял. Отлично. Читаем. В левом Да. На ЗПО. Груз посадки пол 109. ВПР, наверное. 300 метров. Шас. Выпущен зеленый Тормозная система. Проверено. Автоматическое торможение. Отключено номинал. Система посадки. Бог 10 с половиной. Отлично. Аварийная предупреждаю, что не, не горят. Не горят. Не горят слева. Проверим. Заканчиваем. 2 Продолжаем визуальное снижение. Продолжаем визуальное. Радиальное. Радиальное. 10. 10, хорошо. Ок, 8,5. Тысячу Хорошо. Все, мы снижаемся визуально. А, Зажмите кнопку сверху. Ок, 8. Нажал. Контроль выполнен. Радиальная 8,5. Ок, 8. Ок, 8. Привет, Тамина. Включай браузер. Где здание вижу. 6. 7,5 Семь с половиной радиал. 3 Хорошо. Высота 500. Бок 5. Шесть с половиной С разворота немного длиннее.

Рычаг 0 п ПТ. Перепуск воздуха. Включено. Фары. Выпущены, включены. Фары посадочные. Удаление 4, высота 220 на глиссаде, полтора бок. 50 раз вот здесь узлов посадки разрешено. Принято. Удаление Держим половиной. скорость 240. Бок километр. Удаление 3, высота 170 скорость 240. Два половиной, 150. метров. 245. Фары посадочные включим все-таки. Удаление 2, высота 110. Скорость 1035. Что? 90 метров. На курсе. 80. 70, скорость

Реверс. 220. центра. Это запрошено. Выпущено. Везде 4 190. 170. 150. Максимальный Реверс. 140. 130. 110. справа B3. Следующая на правой 3 Принято. 120 скорость. Пока пусть тормозится реверсом.

на стояночном тормозе выключаем потребители Докладываем готовность выключения ждем освобождаем двигатель что-то мне напомнил дмитрий заход как с парада возвращались когда да с таким уже точно практически на километре вышли А то ну, должно быть что-то такое, ну, приятное при выполнении работы. О, да. вот. поэтому вот, так, и, так, и, живем. И работаем. И так же точно Левом доворачивались. Готов, что Хорошо. Ждем охлаждения и выключения управления. Генерал Дреснят, он генерал Тревцов. Да. Выключаю двигатель выключаем. Маяк выключаем. Обороты теперь лоропа там падают, двигатели выключены. Режим. Можно ПМГ. ПМГ установить. Все. Выключаем АВСК Майтрофон. С вам ничего лишнего не сообщало? С РППЗ не сообщала, потому что я выключил рельеф. А что, потому что аэродрома нет в фазе данных? А, нет. Имеется ввиду в полете? А, не, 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 ничего. Слава Збройним Силам Украины! Слава Украине! І це клятущим ворогам. Ну а ви залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!